В седьмые лунные сутки очень полезно читать настрой на подключение к ритмам Вселенной. Сейчас слушайте, читайте вместе со мной, напитывайтесь чистыми и мощными энергиями мироздания, излучайте любовь и нежность в окружающий мир и знайте, что мы своим отношением к себе и окружающим создаем свою жизнь, свою реальность. И от нас, только от нас самих зависит, какой будет у нас жизнь. Я думаю, что жизнь у нас всегда будет наполнена счастьем, потому что мы желаем себе счастья, любви и благополучия. Мне нужна мощная сила, воля, могучая энергия. Мои руки тянутся к звездам. Я прошу, Вселенная, дай мне силы. Я прошу, Земля, дай мне силы. Я прошу, звезды, дайте мне силы. Великие, сильные потоки мощной силы вливаются в меня, наполняют тело и душу могучей энергией силы, знаний, успеха, удачи, богатства, благополучия, здоровья и долголетия. Могучая энергия наполняет меня, и я направляю эту энергию на реализацию моих замыслов и вновь наполняю тело могучей энергией силы и разума. Я пополняю запас силы, воли, знаний. Я впитываю силу воли, я впитываю знания. Я впитываю мощную силу из всего окружающего пространства. Я наполняюсь мощной силой, которая меня постоянно питает: солнце, звезды, галактика, Вселенная. Я люблю тебя, Создатель. Я подтверждаю свою любовь к Создателю мира. А это означает, что энергия может быть направлена на поддержание свойств материального мира. Я люблю своих близких. Я подтверждаю свою любовь к близким. А это значит, что я люблю себя, люблю свое тело, желаю себе здоровья, долголетия и молодости. Желаю здоровья и долголетия своим близким. Я подтверждаю принцип материального благополучия и процветания. Моя энергия пойдет на выполнение того, что говорю я. На выполнение моих обязательств перед теми, кто мне дорог. Моя энергия пойдет на создание и успешное развитие моего бизнеса, на успешную работу с людьми и получение прекрасных результатов за короткое время после проведения работы. На постоянное омоложение тела и организма на клеточном уровне, на оздоровление организма, на создание богатой благополучной жизни для себя. Да будет так, и так будет всегда. Спасибо, мощная сила, воля, энергия.